Всем привет, вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только быстрые обзоры и долгие стримы. И сейчас вход, как всегда, пишется на Pixel 6, на телефон, который обозревается. Вы увидите сразу сходу сравнение с двумя другими смартфонами. Pixel мне понравился по съемке фронталки очень сильно, ее я сравнивать не буду однозначно. По поводу основной камеры у меня к нему есть вопросы. По поводу того, что они сделали с процессором, я уверен, что они не допилят этот аппарат до того состояния, чтобы можно было сказать годно. По поводу ценника я повторялся в ролике, еще не раз повторюсь, что у Гугла нет ажиотажа, как у Яблока. Если вспомнить, как начались продажи в США того же Pixel и айфона, iPhone нельзя было купить 6 недель. Pixel был везде и все еще и есть везде. У многих есть вопросы к его сборке. Очень просто сказать, что это лучший смарт. Почему? Потому что в России его практически не купить, никаких сервис-центров нету, и по большому счету купят его единицы. Хотя с одной стороны, с другой стороны, на Авито их просто завались, и никто не покупает. Тротлинг очень у процессора большой, это раз, а два, весь вау-эффект от аппарата заканчивается, когда ты понимаешь, что ты мог купить на эти деньги, а на то, сколько он стоит, можно много чего купить. Каким образом я его приобрел? В какую цену он мне обошелся, вы узнаете в конце ролика. Я думаю, что это не секрет, что я заказываю все из США через Почтой.ком. Во всяком случае, у них самая адекватная по мне поддержка. Это не реклама, это из разряда того, что я у них заказываю 3 года уже через их склад. Вы можете пользоваться любыми способами и средствами, чтобы доставлять подобные аппараты себе. На Авито выходит дороже, во всяком случае, чем если ты купишь на Амазоне, либо еще где-то и через любого посредника закажешь себе в Российскую Федерацию, в Украину, без разницы куда, в страны СНГ, заплатишь налог, в итоге выходит дешевле. Кто-то, может быть, знает серых продавцов, которые привозят дешевле, чем заплатить налог, но я таких не знаю. Смотрим. И сейчас мы можем с вами примерно сравнить, каким образом снимает Pixel 6 в сравнении с двумя аппаратами. Притом, один из этих аппаратов стоит чуть-чуть дороже 30-ки, второй аппарат стоит чуть-чуть дороже 40 тысяч. В какой ценник выйдет вам Pixel, ну, вы примерно представляете, что минимум в 50. И по поводу основной камеры, и по поводу микрофонов, что я хочу сказать. Если вы хотите узнать, что за два девайса и какой где был, приходите в телеграм-канал по ссылке в прикрепленном комментарии, я там напишу, что именно это было. Потому что иначе неинтересно. Если вам не сложно, напишите в комментариях, что вы думаете, по центру Pixel, слева Pixel, или от меня получается справа, от вас слева. И если даже это не Pixel, то какие это девайсы, если вы смотрите канал, вы примерно можете представить. И по работе микрофонов, и по работе, собственно, основной камеры. Почему я не сравниваю ширик и фронталки? Фронталка, еще раз, у Pixel супер. Вот, если брать по другим каким-то спекам, все это особое. И люди, которым нужна широкоугольная камера, они выбирают одни аппараты. Люди, которым нужна инста, выбирают iPhone, разумеется. Люди, которым нужны игрушки, выбирают игровые смартфоны. Pixel — это как религия. Но помимо таких аппаратов, как Pixel, существуют OnePlus, тоже как религия. У кого-то как религия Samsung. Кто-то фанатеет от Sony и кричит, что у них лучшие фото и видео. И еще сотни брендов, которые можно называть первого, второго и третьего эшелона. У всех есть фанаты, у всех есть люди, которые покупают только их технику. Ваше дело выбирать, мое дело рассказать. Я надеюсь, что на этой картинке довольно стандартный снег, неплохая освещенность, красочная куртка. Вы сможете выбрать для себя лучший девайс. Потому что все эти бега, попытки сравнить с айфоном, iPhone снимает лучше. Сразу спойлер, здесь айфона нет. iPhone 13 Pro и 13 снимают лучше, чем любой Pixel. Лично для меня, я снимать вроде бы умею, все ролики у меня снимаются на смартфоны. У меня только стримы идут на зеркалку. И по поводу остальных девайсов, очень много конкурентов. Где же Pixel? Хотя бы это угадайте. Смотрим. Сегодня я расскажу вам о смартфоне, который в перспективе для меня должен заменить мне Pixel 6 Pro. Но я его не особо юзаю, потому что чехла у меня на него не пришло с Али. Уже больше месяца прошло, и до сих пор не пришла никакая пленка. А что происходит с данным смартфоном, если носить его без чехла и без защитной пленки? Ну, это как минимум все печально. Так же, как и с iPhone 13 Pro, который я ношу без защитной пленки. Я покажу вам где-нибудь через месяца-два, какая беда уже с экраном. С экраном просто мракобесие. Пока снимаю, напоминаю, что 5 Mi Band 6 серии разыгрываются за лайк, подписку и комментарий к любому видео на канале ежемесячно. И помимо этого сейчас разыгрываются Apple Watch 7 серии
30 января. Опять же, условия все в описании. А сегодня, опять же, через почтой.com я заказал себе Pixel 6. Каким образом, вы увидите чуть-чуть после. Коробка стандартная для Pixel, максимальный эконом, не глянцевая, матовая, картон и вид смартфона сразу же на коробке. У меня версия на 128 гигабайт внутренней памяти, разумеется, Team Pixel, ничего здесь лишнего нет. Вскрываем. Ничего удивительного в том, что мы не ожидаем здесь зарядку. Цвет, блеск, мне нравится такой, пусть пастельный, но и черт с ним. Переходник OTG с USB Type-C на USB-A мама и Type-C Type-C. Документация, которая нам не нужна, и в этой документации, разумеется, есть скрепка. К сожалению, как в стародавние времена, не кладут они наушники, и ладно, мы уже к этому привыкли, к сожалению, повторяюсь. Почему? Потому что было приятно, было приятно. Заметьте, что в отличие от тех же китайских смартфонов, на этих бумажках не написано ничего. То есть мы априори должны сами знать о том, какие здесь плюшки. Несмотря на то, что вы считаете, что Pixel это какой-то аппарат, который является дико востребованным в США, в отличие от Apple, эти телефоны можно было купить в любой момент времени везде, во всяком случае в физических магазинах в США. Чуть меньше габаритом, чем прошка. И, разумеется, сразу обращаем внимание на то, что нет мини-джека, нет инфракрасного порта, все это дело довольно странно выглядит, потому что выглядит все волшебно, кроме кнопок. Глянцевые кнопки, по мне, это какой-то трэш. Учитывая, что рамка более чем приличная, матовая, их дело, может быть, они думают, что мы сразу запихаем в чехол и больше никогда не будем смотреть на этот вид аппарата. Слот под одну сим-карту и, как я знаю, еще поддерживается eSIM. eSIM вроде бы можно запихивать две вместо одной физической карты. Физическая карта тогда не будет работать, карту памяти запихать туда нельзя. Фронталка находится по центру, довольно крупная. Подбородок есть, но он небольшой. Если смотреть в соотношении с рамкой наверху, рамка внизу, не так все критично. Защитной пленки нет, олеофобка мне нравится, но, опять же, хотелось бы защитную пленку. Вес 208 граммов. Напоминаю, что iPhone 13 Pro, как золотой стандарт, антистандарт, весит 205 граммов. И то, что это дело весит больше, это нехорошо. Ну и черт с ним. Следующий момент, что мы будем делать? Мы с вами, пока измеряю размеры, хочу отметить, что данный аппарат 158 мм в высоту не продается в России официально. 74 мм в ширину, 9 мм без блока камер и ужаснейшие почти 12 мм, 11,9 мм с блоком камер. Это абсолютный рекорд. Так вот, эти смартфоны официально в России не продаются так же, как OnePlus. Проще говоря, у вас официальной гарантии не будет и не будет каких-то плюшек, которые дает Google для своих аппаратов. Смарты дороже 30 тысяч снимают очень даже близко. Там все зависит от алгоритмов, потому что сенсоры почти у всех уже одинаковые, но это все лирика. Обязательно смотрим, пишем, как вам этот аппарат, что еще купить для обзора. Еще 2 Motorola в перспективе, и у меня целых 4 телефона, которые должны вот-вот появиться на рынке. Буду хейтить, и один из них Samsung. 4 января приходите, посмеемся. И на прожарке он будет тоже. Хотя аппарат в целом хороший, кроме цены. Смотрим. На выбор производитель предоставляет нам 3 цвета, 2 из которых пастельные, коралл, морская пена и черный. Тыльная часть закрыта стеклом Corning Gorilla Glass 6 версии без края рамкой из тактильного сплава. Дисплей защищен стеклом Corning Gorilla Glass Victus последний, но в данный момент все чаще прилетают жалобы о том, что телефоны очень часто трескаются, даже после падений с незначительной высоты. А то, что он вообще о воздух царапается, это факт. Я его распаковал, уже царапина появилась. В руке без чехла телефон скользкий, корпус марки, но в моем случае все отпечатки не так уж сильно видны. Вырезы с нижней части немного косо сделаны, не по центру, а чуть ниже. Возможно, так и задумано, но выглядит максимально странно. В руке вес телефона ощутим, плюс сильно ощущается перевес блока камер. На корпусе расположена кнопка питания, качели регулировки громкости, разъем для зарядки USB Type-C 3.1 первого поколения, 3 микрофона, стереодинамики, разговорный динамик и слот на одну нано-симу. Можно еще подключить eSIM, кстати. Карту памяти запихнуть туда нельзя. Смотрим на Huawei P50 Pro, в который можно было запихать карту памяти, а это флагман. Официально влага и пылезащита уровня IP68 и летим дальше. Напоминаю, кстати, что на Pixel 6 Pro обзор был, я сравнивал его с некоторыми супер-девайсами, так что кому интересно, смотрим по ссылке в правом верхнем углу, а во всяком случае по съемке там много интересного. С лицевой части смарт оснащен дисплеем на 6,4 дюйма OLED с разрешением 1080 на 2400 точек. Плотность пикселей составляет 411 ppi, яркости в солнечном
солнечную погоду, хватает, но хотелось бы больше. Бликов немного, автояркость работает плавно, без резких скачков. Частота обновления экрана до 90 Гц, тач скромный на 240 Гц. Смотрим на OnePlus 9 RT, где тач на 600 Гц. Измерения шима показали не самый лучший результат, на 100% яркости 34, на 50 80, а на минимальной в 15% 27, на нуле 18. Под разными углами тон картинки бросает в теплый оттенок. Мультитач, конечно же, есть и берет все 10 пальцев. Разблокировать экран можно исключительно при помощи сканера отпечатка пальцев, внедренного в экран, а вот распознавания лица нет. Сканер отпечатка пальцев работает хорошо, из 10 раз промахнулся я лишь один. И добавить отпечаток одного пальца можно несколько раз. Такой вот лайфхак. Хотя это не есть хорошо, правда? Кто там про безопасность все время нам говорит? Какой блогер? Ладно, это лирика. Забавный случай, о котором я слышал, что Pixel 6 можно разблокировать чужим отпечатком пальца. У меня это дело не получилось, а у вас было подобное? Пишите в комментариях. Далее, оснащен Google Pixel 6 8-ядерным процессором Google Tensor. И лучше бы был это не он, правда. Максимальная тактовая частота которого составляет 2,8 ГГц, с процессором безопасности Titan M2, графический процессор Mali G78 по Antutu, интерфейс на основе Android 12, обновления из коробки прилетали. При желании проверить и обновить прошивку можно на Google сайте, если не прилетает новая по Wi-Fi сама по себе. Оперативная память LPDDR5 и доступна 8 ГБ. Внутренняя память быстрая UFS 3.1 и на выбор имеется 128 или 256 ГБ. Есть поддержка Wi-Fi 6 версии, 5G, что нас пока не особо интересует, и Bluetooth версии 5.2. Сеть мобильную ловит хорошо, бенды 20 и 7 на борту, но по многочисленным отзывам так не у всех. Нередко смарты не видят связь напрочь. Мне кажется, брака много. Вибромоторчик с хорошим тактильным откликом мне понравился, и уровень отдачи настраивается. Датчик приближения работает хорошо, без нареканий, NFC работает, и Google Pay я думал, что будет из коробки. Но нет, его нужно устанавливать вручную, хотя благо с этим проблем нет никаких. Из навигации имеется GPS, GLONASS, Galileo и QZSS. GPS-тест на холодную показывает точность 1,2 метра в городских условиях, что неплохо. Емкость аккумулятора равна 4614 мАч, в PC-марке выдал 7 часов 52 минуты, осталось еще 20%. Тест я проводил при 90 Гц на максимальной яркости. Многие пользователи жалуются на расход батареи в состоянии покоя смарта, но в целом я с такой проблемой пока не столкнулся. Заряжается он с 0 до сотки от адаптера питания на 33 Вт за 1 час 50 минут. Быстрая зарядка есть, невзирая, что полностью он заряжается так долго, до 50% зарядиться он за 35 минут может. Беспроводная зарядка на борту, что несомненно радует, но полный цикл зарядки занимает 2 часа 40 минут от оригинальной беспроводной зарядки от Google, которую я там же и покупал. За час игры в Genshin Impact улетает 36% на высоких настройках графики при 90 Гц на максимальной яркости, что немало. Во время игры проскакивали изредка фризы, яркость хоть и не понижал, но нагрелся аппарат прилично. Также я заметил, что во время игры лучником, когда прицеливаешься, есть пропуски кадра, и по этой причине появляются резкие скачки в картинке. И сказать точно, что на это влияет, сложно. Возможно, так работает тач, а возможно, так проявляются фризы. Хотя при выставлении графики в целом ничего не лагает, но с прицелом остается такая же беда. К слову, к тестам. Тротлинг-тест начал проходить хорошо, а закончил, как всегда, не очень, а именно 177 гипсов минимально, максимально 288 и в среднем 236 гипсов на 100 головках при 60 минутах. Смотрим в сторону OnePlus 9 RT, он показывает, как должен себя вести смарт в подобном. И такое у вас тоже будет. Не надо говорить, что у вас телефон бывает без нагрузки. Genshin народ играет, в 4К 60 FPS снимает, кто-то постоянно где-то ползает, у кого-то просто море программ висит в трее, и помимо этого мы еще любим открыть 550 страниц. И это не только оперативка. Ладно, это лирика. В бенчмарке он выдал в сингл-коре 471, в мультикоре 2010. В 3D-марке показал Wildlife 3721, Wildlife Extreme Stress Test 1978, Wildlife Stress Test 3350, Slingshot Extreme 5228, Slingshot на максимуме и Wildlife Extreme Stress Test 2146. В Antutu выдал неплохой достаточный результат в 686 тысяч попугаев. Прямо сильно. В Storage-тесте показал 38 тысяч. И это странно, потому что, по идее, должно было быть больше, учитывая, какое здесь железо. На холодную стресс-тест прошел не супер идеально, а результаты вы видите на экране. Далее. Основной блок камер с тыльной части состоит из двух модулей. Основная камера на 50 мегапикселей с углом обзора в 82 градуса и сверхширокоугольная камера на 12 мегапикселей с углом обзора в 118 градусов. Запись видео доступна в максимальном разрешении 4К 60 FPS, оптическая стабилизация на борту, фронталка в данном случае на 8 мегапикселей с углом обзора в 84 градуса и максимальное разрешение для съемки скромное 1080p 30 FPS. Может, что-то поменяется, я очень на это надеюсь, потому что на данный момент это просто очень плохо. Примеры вы сейчас увидите. Фронтальная камера Pixel 6 и наблюдение, о чем в ролике сейчас я вам скажу как раз.
Если вы где-то минут 10 продержите этот телефон на морозе в минус 12, сенсор будет работать сразу так 15-го. Не то чтобы остальные телефоны я так тестировал, но почему-то мне пришло в голову, потому что я во внешних карманах рюкзака иногда все это дело ношу. Кстати, это все еще тот же пабговский рюкзак, который был у меня около, не знаю, лет 3 назад я делал обзор. Все еще его юзаю, разумеется, это Xiaomi. Но если говорить о пикселе, вы сейчас видите, как меня хорошо или плохо видно. Окей. И X1.4 увеличение и единичка максимум. Что я хочу сказать, стаб работает как хлам. Если с 2 рук, то хорошо. Но если вы меня хорошо видите, и я вижу, что происходит позади меня сразу на экране, ну, пикселя молодцы. В этом смысле молодцы. Понятно, стабилизация на фронталку никто еще суперскую не заводил. А вот то, как это все дело снимает, можно долго хейтить, как они все это дело собрали. И то, что реально экран при распаковке поцарапался у меня в прямом смысле, а воздух, ну, сэляви. Зато все остальное в каких-то местах неплохо. Очень даже. То есть есть моменты, в которых он радует. Один из таких моментов как раз съемка фронталки. Могу даже пробежаться. В принципе, смотрибельно. Сказать, что прям супер, не сказать. Во, все, зайца поймал. Ну вот так. Тест основной камеры. X1 основная камера. Еще раз повторяю, ширика здесь нет. Включен автоматически, кстати, стабилизатор. Значок у меня горит. И я хочу сказать, что снимает все это дело очень даже прилично. Вы можете сейчас наблюдать, как против солнца я пытаюсь снять. Я бы не сказал, что он снимает хуже, чем iPhone. Чтобы вы понимали, в эту сторону я вообще смотреть не могу. То есть глаза слипаются даже в очках. Если брать по функционалу, можно поставить X2, можно увеличить максимум на X7. Неважно, какое здесь значение, допустим, X7. Возвращаюсь. Потому что если даже вы ставите X10, X50 на тех же Samsung и Huawei, я не знаю, как они оцифровывают перед тем, как вам все это дело показывать, на каких магических штативах они стоят и что они потом видят, но всегда все что снимается в X-ах, выглядит, если это X не оптика, допустим, как X3 в некоторых телефонах, не будем называть их SUI. Так вот, все это дело при любом раскладе бесполезно. Но это лично мое мнение. Хотите хорошую картинку, просто делайте кроп после снимка в хорошем разрешении, либо после видео в хорошем разрешении. В целом, камера прям вау. Ночью еще протестю. Продолжение злого теста пикселя 6. И сейчас фронтал мы смотрим, как будет отрабатывать при изменении освещения. При изменении освещения вроде бы телефон ведет себя адекватно, притом предлагал функцию дополнительную по распознаванию речи. Что бы то это ни было, постараюсь разобраться. Ну, у Google много всяких фишек. К сожалению, не все работают в России, так же, как и если брать iOS-систему, но уже какие-то работают. Официально, еще раз повторяю, ни Google, ни OnePlus, кстати, не продают свои девайсы в Российской Федерации. То есть все, что мы покупаем, это серые продавцы, либо вот, допустим, как я, через посредника. Пожалуйста, ночь, но слишком много снега, и поэтому освещение, наверное, даже лучше, чем днем, так как работают фонари, свет отражается, и по большому счету вот такие ночные тесты, но они не особо информативны, нужно искать темное место. 4К 60 FPS и елка X2, переход вы видите, X10, X7 точнее. Ну мыло это, я говорю, вот эти все тесты из разряда иксов, это мыло. А вот что реально можно посмотреть, это как отрабатывает стабилизация, вы видите. Сейчас смотрим автофокус. Сложный объект. Долго. Может быть, привыкнет. Нет, не привыкает, но лучше, чем у Motorola. Зато плавненько, правда? Да, адаптируется потихонечку. Если что, телефон не замерз. То есть несу в кармане, чтобы никто не думал, что я его специально мучаю перед тем, как тестировать. Пауза здесь включается, то есть это вам не iPhone. Без проблем можно врубить. Можно параллельно, кстати, делать фотографии, но переводить с
фронталки на основную в стоковой камере нельзя. Может быть, это и не очень плохо, но и не супер хорошо. Хотелось бы какие-то вот же новые функции. Если брать камеру в вечернее время, ну, не все печально. Не все печально, я бы сказал, даже все не печально. Мне картинка нравится. Если двумя руками удерживать телефон, вы получите примерно вот такую картиночку и такой вид. Если одной, то все будет, разумеется, значительно больше дергаться. Но это не критично. Ну вот я и нашел наконец-то мракобесное место. Здесь у нас не работают пока фонари, поэтому вы сможете насладиться тем, каким образом пиксель может вытягивать информацию из малоосвещенных объектов. В целом он показывает все намного ярче, чем есть на самом деле. Но условия не максимально ужасные. Снег, никуда от этого не денешься. Сейчас покажу в тех же условиях основную камеру, снимаю все с одной руки, не нервничаем. Кого расстраивает, предположите, что вы будете все время носить с собой стабилизатор и снимать с него. Там особо не важно, если честно, тогда с чего вы снимаете, вы просто цепляете смарт на него и все. 60 FPS, основная камера, пиксель 6, двигаюсь быстро, где-то 6 км в час. К освещению, к сожалению, подошел, но это не критично, потому что вы видите неосвещенные участки, тоже довольно неплохо он вытягивает. Есть небольшие обрывы, но, во-первых, холодно, ему точно по этой причине плохо, это раз. Ну а два, то, что все-таки местами очень даже темно. Никуда от этого не деться. Минусы: шим, нет разъема под мини-джек, нет ЭК-порта, нет разблокировки экрана по лицу, блок питания в комплекте не идет. Цена около $600. По ссылке в описании к видео, каким образом покупать, сейчас я вам расскажу. По поводу того, что купить вместо этого аппарата, я оставлю две ссылки в описании к видео, и там будет дешевле и лучше, но это лично мое мнение. Но это не Google. А еще в телеграм-канале по ссылке в описании к видео вы можете увидеть сразу, с чем я сравнивал данный аппарат и где все-таки был Pixel 6. Я думаю, что вам будет довольно сложно это определить. Почему? Потому что это кажется, что он лучше всех снимает. Так же, как кажется, что у него лучшие микрофоны. К сожалению, по моему мнению, это не так. И теперь самым терпеливым. Все-таки, если вы не поняли, как я покупаю США, есть такой сайт Почта.com. Ты там регистрируешься, тебе дают адрес США в безналоговом штате Делавер. После того, как ты этот адрес получил, ты можешь что угодно на этот адрес заказывать. Но я делаю проще. Там есть функция помощи с выкупом их личного оператора. Я просто нахожу что-то в американском сайте, любом по продаже, допустим, того же Амазона, либо Google, скидываю ссылку на товар для выкупа, мне его выкупают, после этого посылка приходит на склад, я плачу за доставку, вы видите расценки, там вообще копейки очень часто, если не какой-то там 30-килограммовый телевизор. Они посылают эту посылку, я честно заполняю таможенную декларацию, соответственно, плачу после этого таможенный налог, и вы можете прикинуть примерно, как вы выигрываете на тех же айфонах. Даже если на Тмоле, на Али покупать iPhone, он при любом раскладе выйдет так на 1015 фуловой комплектации, а иногда в 25 дешевле. Если все это делать из США, тем более они наконец-то там появились, 1,5 месяца их не было. С пикселями вообще проблем нет, что с прошками, что с обычными телефонами, но напоминаю, что я советую не пиксели. По ссылке в описании к видео, опять же по пикселям, вы можете перейти и использовать мой промокод на первую доставку. Думаю, у вас все получится, и если что, на стримах объясню еще раз, как что там покупать. Но еще раз повторяюсь, лучше посмотрите мой обзор на OnePlus 9 RT. Телефон лучше и дешевле. Однозначно. Резюмирую. Внешний телефон выглядит хорошо, невзирая на кнопки, конечно же. Работа его в обычном использовании я доволен. По камерам вы все видели сами, но все же его цену я считаю оверпрайснутой, несмотря на все фишки, которые в нем есть. Плюс есть большой риск, что вам может попасться именно тот телефон, который будет на ходу разряжаться, не видеть сеть или разобьется после падения о снег вообще. Достаточно недоработанное устройство с довольно плохой сборкой. По внешнему виду мне он понравился. По остальным каким-то попыткам сделать свой процессор, ну, Google, сделайте 2 шага назад, и все будет хорошо, потому что ваши шаги вперед ведут вас, по моему субъективному мнению, не туда. Подписываемся на канал с колоколом, добавляемся в телеграм-канал со скидками, смотрим в описании, какие сейчас актуальны розыгрыши. Очень надеюсь, что кто-нибудь из вас выиграет все-таки эти Apple Watch 7 зеленые. Я что, просто так покупал? Девайсу нет. Добра и удачи вам, дорогие друзья!